Он просил суд признать свою и соседскую квартиру, а также коридор между ними единым имущественным комплексом. Служители Фемиды иск удовлетворили и обязали соседей продать квартиру послу. В конфликте разбирался Руслан Ермолюк. Старый дом в центре столицы до Крещатика рукой подать. В 2003-м семья Мирославы купила здесь квартиру, сделала ремонт, но так и не заселилась. Цю кімнату, наприклад, ми зробили як дитячі, тому що я дуже хочу, дуже планую, щоб тут були тут розросли мої діти. Але зараз, на жаль, я не маю можливості ні планувати, ніяк, ні сімей, ні свої стосунки, ні дітей, тому що я ніколи не знаю, що станеться з цією квартирою завтра. На жилплощадь Мирослави претендує претендують сасід. що має таке право, оскільки поскольку двері двох квартир виходять в общий коридор. Суддібне розбирательство продовжається уже шесть років. Коридор загального користування. Який підводить до квартири посла України в Вірменії Олександра Івановича Бушка і нашої квартири. І цей коридор став причиною того, що Олександр Іванович вважає, що це є єдиний майновий комплекс, і він претендує на нашу квартиру. Два суди відказали дипломату в іскі. Від квартира приватизувана, коридор в общем пользованні, К тому же, он – собственность ЖЕКа. Да і сроки давності подачі іска вже істекли. Через чотири роки після того, як ми придбали цю квартиру, Вишко Олександр Іванович знову подає позовну заяву, що ми повинні їм повернути цю к віддати по ціні, за якою ми придбали шість років назад, віддати їм цю квартиру. В 2008 судья Шевченковского суда Александр Шостак аннулировал семье Хорошун законный акт купли продажи их квартиры и своим решением обязал продать жилье соседу послу Украины в Армении по расценкам 2003 -го года. Это прецедент, говорят юристы. Подобного вердикта не выносил еще ни один украинский суд. Суд все-таки посчитал, что... Мы продавец обязан был эту квартиру, прежде чем продавать, пойти к соседу своему по коридору общему и спросить разрешение или предложить ему купить эту квартиру. И только в случае отказа соседа от покупки этой квартиры продавец имел право продавать ее. Судья, принявший такое решение, для прессы недоступен. В Шевченковском суде он уже не работает. У посла Украины в Армении пояснить суть претензий к соседям нет времени. У его адвоката желание. Здравствуйте, это вас беспокоит телеканал Интер. Скажите, пожалуйста, Василий Николаевич, не могли бы вы прокомментировать а, суть иска, поданного а, послом Украины в Армении? Как только пройдет заседание апелляционного суда, я хочу придать вас в студию, выкладу все аргументы. Там есть что сказать, поверьте мне. ее хочет на экран для телевизорча, вашего канала. Но ну, сейчас еще рано, потому что ну, это будет их на судей. Я не хотел бы этого делать. Василий Попережко, судья в отставке, решение коллеги весьма удивило. По его словам, служитель Фемиды совершил целый ряд ошибок. Например, объединил две отдельные квартиры в единый хозяйственный комплекс. Но что хуже всего, посягнул на имущественное право человека, а точнее на приватизированную собственность. Я вважаю, що в даному випадку апеляційний суд безумовно скасує рішення як незаконне і необґрунтоване. Якщо це судове рішення стане судовим прецедентом в Україні, так, то практично будь-який будь сусід може претендувати на житло свого сусіда. Вот уже год, как семья Харашун подала апелляцию на решение судьи Шостака, но ее рассмотрение затягивается судья, который должен был вынести решение по этому делу, взял самоотвод. Нового судью еще не назначили. Руслан Ирмелюк, Иван Ермаков, Сергей Килевник, подробности, телеканал Интер.